или к одним, типа ВДВ, я не знаю, это как-то в голове не укладывается, но, собственно, было бы очень-очень смешно. И, в общем, на 4-й день открывается дверь, и они такой же говорят: собирайте свои вещи, вы сейчас, типа, выходите. Ну ладно, окей, я думаю, что выйдем сейчас из Лефортово, там нас встретят наши родные, будет все круто. Они мне приносят документ, говорят: вот ваша справка о помиловании, об освобождении, говорят, подпишите. Ну, когда вы выйдете отсюда, мы отдадим вам ваш паспорт и ваши копии справки о помиловании. Окей, классно, люди вежливые. Давайте вам поможем ваши сумочки понести. Мы спускаемся в самый низ. И в самом низу стоит примерно 15 таких братков, как мы потом узнали, из отряда Альфа, из спецназа, в балаклавах, просто очень грозных, очень брутальных. И они как бы такие выводят меня из дверей. Я говорю: куда мы идем? А там стоит автобус такой комфортабельный, большой бас. Говорит: давайте, собирайтесь в автобус. Я говорю: слушайте, может, я не хочу в автобус? Я хочу своим ходом посидеть. Нет, давай, залезай в автобус. Ну, то есть тут понятно, что как бы тут не предполагается никаких вариантов. Я захожу в автобус, ну, как бы остальные политзаключенные, я с ними сяду, весело поеду. Но я гляжу, что там, да, сидят политзаключенные, но на соседнем кресле от них сидит по братку поэтому. Типа, как бы нет уже предлагается сидеть каких-то анонимных братков, которые даже не хочет представляться. Я начинаю говорить с другими политзаключенными, этот браток начинает на меня орать: будешь пиздеть, в пакете поедешь с наручниками на руках. И нам никто не говорит, куда мы едем, нахуя мы едем, нахрена мы едем. Если честно, вот первые такие мысли были в это, не знаю, жесткое утро, что у нас какой-то расстрел висит вообще. То есть просто других мыслей не было. И когда всех завели, некоторых заводили вот так вот, заламывая руки. Вы понимаете? Когда мы сели, тогда уже пришел представитель ФСБ и сказал нам: это политический обмен. Окей. Ну просто за несколько лет в тюрьме каждый из нас привык, что они врут всегда. Они смотрят вам в лицо и просто врут. Поэтому может быть все что угодно. Может быть, нас просто безопасности, просто нахуй расстрелять. То есть я говорю об этом весело, но как бы я была просто в состоянии шока. И атмосферка была типа очень-очень тяжелая. Потом мы приехали в служебный аэропорт Внуково. Нас погрузили на такой маленький, очень странный самолет. Очень странно, это было как, не знаю, декорации самолета. Там были стюардессы, но они больше выглядели как, не знаю, сотрудницы СИНа, переодетые в форму стюардесс, с какими-то пропитанными такими лицами, короче, с очень грозными лицами. Они вначале еще сделали вид, что он развозит напитки, короче, а потом нас не покормили, ничего. Но братки, как бы, они все предусмотрели, они взяли с собой, знаете, как в РЖД поезд, короче, куру в фольге, вареные яйца, огурчики, бустеры. Они хотели откинуть вот так вот кресло и вот на него разложиться, но как бы стюард ему предложил как бы стол. О, кстати, когда стюард показывал этот жилет и всю эту хуйню, он даже сам не знал, где он поддувается. То есть было понятно, что это просто подставные лица из настоящей стюардессы. Хорошо, что пилот был настоящий. На самом деле очень хорошо нас довез, здесь никакой как бы критики нет, но это тоже было вот всю дорогу, что типа я надену на тебя на голову мешок, короче, типа того. Не знаю, некоторые были разговорчивы, например, за меня сидела Карамельза, и очень приятно, на самом деле, человек, я с ним познакомилась, вообще он офигенно, он очень добрый, он просто стремится, на самом деле, всем помочь, при этом он очень простой, он очень по-простому со всеми разговаривает, очень, дружелюбный, я очень впечатлилась этим человеком. И, значит, а с ним рядом сидел какой-то такой, знаете, вот, который любит задушевные разговоры, и он, я не знаю, почему Карамельза с ним так беседовал, короче, я стала слушать, и как бы я слушала на том моменте, как этот браток, он вчера говорит: все-таки женщина должна быть женщиной, там, мужчина должен быть мужчиной. Вот мой друг живет в Канаде, но он хочет в России, потому что его детям говорят, что как бы ребенок может быть там тем, там, кем он хочет. В общем, ну просто как бы типа стандартный такой как бы русский разговор на тему традиционных ценностей, почему Карамурза как бы с ним ну, как бы так открыто беседовал, как будто слышит такое в первый раз, но это не важно. В общем, мы прилетели в Анкару, нам долго не говорили, куда мы вообще летим.
Мы прилетели в Анкару, конечно, по пути у всех были мысли, вдруг вообще самолет там разобьется, нас всех нахрен собьют, короче. Ну, просто шоковое состояние было утром, уже началось, оно просто как жесть. Понимаете, как жесть. Мы прилетаем в Анкару, там уже как бы начинается, типа, нас выгружают тоже из самолета, нас завозят в автобус. И там уже там очень серьезные турки, короче, очень стильные, в черных, короче, костюмах, просто как во всех турецких современных сериалах. Просто такие там с наушниками, с таких пиджаках, короче, вообще настолько отличаются вот от наших, типа, этих чуваков, прям на супер стиле, короче, все с парфумами такими, прям от них, вот так вот. И, короче, эти чуваки. И потом приходят представители Германии, и они начинают нас сверять по фоткам из интернета, такие, так, типа, он, не он, там, то есть как, вот если троллинга, так, да, это он. Ну, мало ли вместо нас каких-то подсадных чуваков, типа, посадят, и, типа, и обменяют нас вообще не на тех. Параллельно с этим мы, как бы, смотрим в окно, как в самолет заводят Красика и всех остальных. Я представляю его шок, что он после private джета, короче, который вас привез в Анкару, садится в этот самолет, где ему даже не предложат еды. Вот. Но, надеюсь, все было хорошо. Его Путин с цветами встретил. Да, я уже слышала. Ну, бог им судья. Что я могу еще сказать? И все, мы сели в автобус, и мы поехали, короче, на welcome zone. Была welcome зона, короче. И мы туда пошли, там был кофе, чай, короче, вот, и, в общем, мы беседовали с представителем Германии, он нам сказал, все, типа, вы свободны, и вот все говорят, что именно в этот момент они почувствовали, что мы свободны, что все, угроза миновала, что теперь будет все хорошо. Все, братки ушли, я показала им факи, короче, в окно, типа, до свидания, уходите. Один даже с ним попрощался, я говорю, иди нахуй. Но он сделал вид, что меня не слышал. Вот, в общем. И мы сели в автобус, и он нас подвез к private джету. Я в первый раз видела такое, честно, были кресла вообще королевские, там, не знаю, типа, ну, было, короче, очень круто, неимоверно круто. Я, может быть, никогда в жизни больше не полечу на таком самолете, но впечатлений было масса, короче. Мы там очень хорошо поели, очень хорошо выпили кофе. Было просто очень круто. Конечно, все политзаключенные, они представляли эту поездку по-другому, что они там нальют шампанское, короче, что они будут бухать, как бы, начиная как бы с дня. Но этого не случилось. Я очень рада, потому что, ну, сама не люблю пить, и там все было... Ну, ладно, не буду, нет, вы все равно выглядите, короче. Вот. Прямо на борту они составляли список политзаключенных, которые как бы с нами не было, а хорошо бы, чтобы они были. Отчасти, ну, как бы разделяю, конечно. И, конечно, это чувство есть. Что я оказалась счастливчиком, а кто-то остался там. И учитывая исторические масштабы этого события, навряд ли оно повторится в ближайшие, может быть, лет 50. Но кто знает. Никто не знает, что будет. Может, в общем, я оказалась на этом месте, я не жалею об этом, не говорю, что я бы с кем-то могла поменяться. Но это было бы проблем. Это было бы проблем, я просто... Мне спасли жизнь. И больше нечего сказать. Это огромная заслуга моей семьи, Сони, моих друзей, газеты «Бумага» и «Медиазоны», которые пиарили меня вообще как могли. Потому что, ну, как бы я не исключительный человек, но моя медиакомпания сделала меня очень громкой и очень исключительной. Это все благодаря вам, моим друзьям, моим любимым, моей маме, которая тоже постоянно за меня боролась. Это все, типа, благодаря этому. Благодаря этому мы как бы вышли на этот уровень, и моя история прозвучала так, что я смогла оказаться в этом самолете. Это просто плод огромных усилий множества людей. И я очень всем благодарна, как вообще никому другому. Вот. И мы прилетели на этом самолете.
у меня уже просто, как бы, я была настолько травмирована этим днем, у меня просто уже симптомы такие ПТСР, короче, пошли. Я первый раз испытала дереализацию. То есть вот, знаете, деперсонализация, это когда ты смотришь со стороны и видишь фильм как будто про себя. На самом деле очень многие люди, которые летели, они говорили, блин, мне кажется, что это сон, мне кажется, что это сон, мне кажется, что это не происходит на самом деле. Мне кажется, я сейчас проснусь своей камеры, короче, блин, этого не может быть. Ну, то есть никто как бы не мог поверить всю дорогу, что это происходит. И мне были люди, которые прыгают до потолка от радости. Нет, они были просто потерянные, просто как бы, не знаю, не понимающие ничего люди, которые не улыбались во весь рот, они просто типа, были ошарашены всем, что происходит. Иногда они выглядели даже грустно. Типа, потому что тюрьма как бы нас не отпускала. Например, я не ела как бы с утра, но я сидела в этом джете, они разговаривали про политику, мы летели час или полтора, и я как бы думала, блин, почему нам не предлагают поесть, почему не предлагают поесть, почему не предлагают, а потом я вспоминаю, блин, почему какие-то люди должны предлагать мне поесть. За меня 2,5 года решали, когда я буду есть, что я буду есть, когда я буду гулять, когда я буду звонить, когда я буду вставать, когда я буду спать. Я больше не заключенная, я могу сама решать, когда я хочу есть. Я просто сказала, мне жаль прерывать вашу беседу, ваш разговор, но можно, пожалуйста, поесть. Типа, как это можно осуществить? Сказать, конечно, вот, проходи на кухню, выбирай, что хочешь, вот там салаты, сэндвичи, короче, там нашелся салат, который мне можно, просто огромный. Я его съела, там были удивительные вкусные напитки. Я просто первый раз вообще за ним порадовалась. Я ощутила немного свободы. Потом мы прибыли в аэропорт, и я реально как бы видела это все как фильм из своих глаз. Все было нереально каким-то ярким, каким-то странным. Я испытывала очень странное головокружение. Знаете, не такое, как когда там выпил или низкое давление, нет, как будто ты находишься в какой-то невесомости. И твое тело, типа, очень странно двигается. Вот. Мы пришли на встречу Олаф Шольц. Нас всех встречал Жан Мангуки, когда мы уходили из аэропорта. Затем нам как бы производили всякие манипуляции с документами. Мы там сдавали свои отпечатки пальцев, вот это все, вот вся история. Вот. И параллельно проходила пресс-конференция, ну не пресс-конференция, была просто встреча с Олафом Шольцем.